В нашем селе, в нашем переулке, было истреблено до 60 семей. Это было гражданское население, в большинстве это были старики, которые оставались в своих домах. Среди них был убит и мой отец, Вахтанг Гвинджилия, которого расстреляли в собственном дворе. Мой отец очень надеялся на то, что они не тронут стариков и детей, но его все равно убили, а моя мать, Нуша Киркитадзе, стала очевидцем того, как расстреляли отца. Мой отец был участником Второй мировой войны, и он имел опыт того, как действуют военные. Поэтому отец говорил нам, что его, как 70-летнего старика, не тронут, но все же его расстреляли в собственном дворе. Вы знаете, я написала в своих воспоминаниях, что моему отцу повезло, что его расстреляли, так как других, очень многих других стариков, подвергали пыткам и творили с людьми страшные, ужасные вещи. После убийства отца мы заплатили золотом и вывезли маму из Абхазии. Я и мои сестры передали им наше золото. Ценой золота мы смогли вывести нашу бедную маму из Абхазии. Пока мама находилась там, в наш дом пришли абсуйцы, а увидев их, моя бедная мама очень испугалась. Абсуйцы осмотрели дом и сказали моей маме следующее: «Какая хорошая мебель у вас в доме, но мы сейчас приехали сюда не на таких больших машинах, чтобы увезти мебель. Поэтому мы скоро вернемся сюда на большой машине». Один абхаз снял свою военную фуражку и положил ее на наше пианино. Боевики-абсуйцы предупредили мою маму и сказали ей следующее: «Тетя, если раньше нас, если до нашего возвращения, придет еще кто-то другой, то вы скажете им, что здешняя мебель уже занята, уже забронирована». Моя мать согласилась на условия боевиков, осталась дома и ждала их возвращения. Не прошло и часа, как в наш дом вошла еще другая группа. Они тоже были абхазами, абсуйцами. «Какая у тебя хорошая мебель», — сказали абсуйцы моей матери. Моя мать показала им лежащую на пианино фуражную шапку, которую оставила предыдущая группа мародеров, и сказала этим абсуйцам, что вот, ваши уже были здесь и они скоро вернутся, чтобы забрать мебель. Услышав это, боевики вывели мою мать из дома. Они стали обстреливать дом, а затем подожгли наш дом. Абхазы-абсуйцы сказали, что теперь уже мебель не достанется ни тем, ни другим. Вот так, на глазах у моей матери, они подожгли наш дом со всей мебелью. Позднее мы заплатили золотом, и ценой золота мы смогли вывести нашу бедную маму из Абхазии. სანამ ესენი მოbrუნდნენ თურმე, კიდევ სხვა ჯგუფი მოსულა. ესენიც აბსუები და დედას ეუბნებიან თურმე ისაო, რა კარგი ავეჯი გაქვე შენო შემოსულან სახში. ხო და დედამ მეუბნა ანახეო ესო თქვენებმაო დატოვესო აქ პიანინოზე და უჩვენე რომ ქუდი დადესო და მალეო მოbrუნდებიანო წასაღებად.